Я с ним репетировал Ленского. Он Ленского пел, наверное, миллиарды раз до меня. Но он как ученик репетировал. Он все время думал, как бы меня не обидеть, как бы меня чем-нибудь не огорчить. И некоторые вещи он просил меня сделать, оставить, потому что он боялся, что некоторые вещи, которые он давно придумал и любил, я могу отменить. И он боялся, как бы это я не отменил, и он меня в сторонку отводил и просил меня, не взяли вот это, вот это. И это, мне очень хочется, чтобы вы оставили. Кого он спрашивал? Он это мальчик, который пришел из провинции. А? Но я для него режиссер. Вот это был Большой театр. Вот это была плеяда величайших людей, среди которых он возвышался. Да и был среди них любимым и... Так как бы так сказать, но э, объединяющим. Он необыкновенно театральный человек. Он ведь очень любил и ценил Лоскова Владимира Павловича. Очень любил и ценил его. Он с ним сделал, Юродева роль, которую я считаю на уровне самых лучших ролей Шаляпина. Я рядом ничего не могу поставить. Потому что эта роль сделана э, настоящим актером э, современного театра, в котором сгруппировался и... Большой театр, и художественный театр со Станиславским включительно, и с Качалом, с Москвиным, со всеми теми его товарищами, которые его любили, с ним проводили время. Но <coughs> Юродивой есть, в общем, я связываю эту роль с Шаляпином, потому что он пел так, как хотел Шаляпин, то есть по принципу Шаляпина. А принцип Шаляпин какой? Что главное в пении? Интонация. Что такое интонация? Окраска звука. Окраска звука по в связи с теми предлагаемыми обстоятельствами, в которых находится герой. Вот, так сказать, такая формула Шаляпина. Понимаете? Я не могу другого случая убедительного привести, кроме случая с Юродиевым, который сделан Козловским Вы просто слушайтесь, какие интонации этих интонаций у него нигде ни в одной роли нету. был любимец всех, любимец всех в Большом театре, и любимец и Голованова, если Голованов мог сказать чего не слышно?», он говорит а «Потише, вы не можете играть в оркестре». И оркестр играл тихо, и тогда все говорили «Боже мой, какой замечательный оркестр в Большом театре», Понимаете? Потому что вот я очень часто на репетиции говорю э -э -э, певцам – не орите, а пойте.

как работал Иван Семенович. Это же надо было за